Называется эта басня «Медведь и волк». Медведь в своей глуши был царь и бог. Никто не смел сказать полслова поперек. Но кто-то нашептал ему о том, что гордый горный волк не чтит его вождем. Меня не чтит какой-то там урод. Меня, царя лесов и тундры и болот, заставлю, чтобы меня он уважал. На удивление, горный волк не задрожал. Тогда медведь, от злости ошалев, на волка бросился, но бился тот, как лев. И, зная каждый куст в родных горах, дал бой злодею, ведь волкам неведом страх. Медведь от ран, слабея и ворча, в бессильной ярости стал убивать волчат. И, наконец, от боли сам не свой, с разбитой мордой убежал к себе домой. А гордый волк, израненный в бою, поднялся на утес оплакивать семью. Но не забыл медведь, как пахнет кровь, и раны залезав, полезно волка вновь. И снова бой, и снова тот же толк. Опять врагу не покорился гордый волк. Медведя слаб, волк при смерти лежит. Среди его волчат кто ранен, кто убит. Но был среди волчат байстрюк, шакал. Медведю он давно о дружбе намекал. Медведь к нему: «Послушай, серый брат, я просто не могу вот так уйти назад. Ведь если битым я вернусь, сосед, то пострадает снова мой авторитет. Мы знаем, мне волков не одолеть. Но притворись, что победитель я, медведь. Зато овечек жирных штучек 5 тебе я каждый месяц буду присылать. А чтоб вопросов не возникло к нам, спешу на помощь голодающим волкам. Шакал за мясо мать готов продать. Овец 10, маловато будет 5. И чтоб во всех лесах твоей земли моим щенкам и слова вякнуть не могли. Шакал в горах отныне правит сам, а шакалята коз гоняют по лесам. Но если Мишка не заплатит дань, за верность своры кости ломаной не дам. Мораль запутана, как заячьи следы, и всяк молчит, как будто в рот набрал воды. Но рано радуется Мишка и шакал. Опять следы волков видны меж древних скал.